Хотелось бы выразить слова благодарности компании Александра Горбунова, руководителя, представляющей компании, и его помощникам Евгению и Андрею за активное участие в создании этого шедевра, для меня, по крайней мере. Ребята молодцы, работали, да, во-первых, компактно, быстро, грамотно, сознанием дела. Всех, кто смотрит, рекомендую обращаться, будете довольны, и рекомендовать своим друзьям. Пожалуйста, обращайтесь. Как видите, все работает замечательно, в короткие сроки, никаких проблем. Все расходы, все берет на себя компания, условно говоря, дополнительные. Что я могу сказать? Спасибо, обращайтесь.